обрели благодать и спасение нашего Отца Небесного, будучи воинами. Сегодня время для нас нелегкое. Для многих стран в этом мире, конечно же, тяжесть, скорб и беда. И все зависит от всех, дорогие братья, от каждого из нас. Божественный учитель, наш Господь Иисус Христос, заповедует нам, чтобы мы непрестанно молились. Потому что сердце человека не терпит пустоты. Там, где нет молитвы, где нет любви, где нет взаимопонимания, там нет Бога. И сегодня, в эти дни, этот день и праздничный, этот день, как и сегодня, и увидел на этой демонстрации и то, что происходит сейчас в нашем городе, является также днем и беды для всех нас. Поэтому я предлагаю сегодня осветить этот день молитвой, то есть вознести молитву нашему Отцу Небесному, чтобы Господь благословил всех здесь ныне находящихся, благословил наш город, Богоспасами Кривой Рог, благословил нашу страну. Прошу всех встать. Владыко Вседержителя, Господи Многомилостивый, прими молитвы и смиренные слезы наши приносимые, все время беды и скорби народа Твоего. Прими предстательство всех святых сродников наших, коих призываем ныне на помощь и заступление, дабы свет любви Твоей, явленный на кресте Твоем, Просветил всякого человека, страждущего в мире семь, во тьме вражды и беззаконии сущим. Прими ходатайство святаго и благоверного князя Владимира, крестителя и просветителя земли нашей. Прими молитву страстотерцев святых Бориса и Глеба, научающих не поднимать руки свои я на брата своего. Прими заступничество угодников твоих Антония и Афеодосия и с ними всех преподобных мужей и жен слезами покаяния души своей паче снегу биливших. Прими подвиги новомучеников и исповедников, страданиями своими спасительную веру в тянам сохранивших. Прими прошение всех святых церкви Твоей Я, трудами своими землю нашу осветивших. Наипаче прими молитвенный покров, Пресвятая Матери Твоя, Владычица нашей Богородицы и Преснодева Марии. И я же непостыдным предстательством люди Твои многожды, избавлены бывшие от всякие вражды и междусобные брани. Услышанный Боже, Спасителю нашим и милости. Милости буди, владыка ко всем страждущим и обремененным. И остави нам долги наши, научай и нас оставлять и обиды должником нашим. И преклони гнев Твой на милость Твою. усмиряя всякие храмы и нестроения в державе нашей. Я, это есть един благий, человеколюбивый Бог наш, и Тебе славу высылаем. Отцу и Сыну и Святому, и Святому Духу мини и присно, и во веки веков. Аминь. Присаживайтесь. Я традиционно, конечно же, уже начиная с 2003 года, и мне очень отрадно, что я участвую во всей жизни части, и традиционно, конечно же, я вручаю дары, духовные дары. Я в руках сейчас держу кресты, серебряные кресты с распятием и ангелом-хранителем. Эти кресты, как виноградник, Пусть этот виноградник будет, этот виноград будет приятен нашему Христу, приятен нашему Господу. И тот, кто именуется христианином, пусть и поступает по правде и по воле Божьей. И пусть тот, кто носит этот святой крест, конечно же, получит от Господа милость, прощение грехов. И пусть этот человек обретет нашего Отца Небесного благодать и спасение. Каждый, кто носит на себе крест, помните, что такое крест. Крест – это символ победы, жизнь над смертью, символ победы добра над злом. Как говорит святой Иоанн Златоуст о кресте, слово о кресте. Крест – хранитель вселенной, крест – красота церковная, крест – царем держава, крест – верным утверждение, крест – ангелом слава, крест – бесам язва. И сегодня я хочу вручить эти кресты достойные, по мнению нашего дорогого командира части, сейчасного полковника Вячеслава Михайловича. И, конечно же, пожалуйста, зачитайте. Я вручу эти